понаделали тут всяких шиномонтажев, хуяжев, блядь. Меня зовут Так ось цього ж. Приїхали до епіцентру взриву. всякие, блядь, пластмассы, хуясы, вот там. Вот. Куча дела, блядь. Чухоцик посреди дороги. На савике, блядь. Не зівака, Фу, воняє тут. ну діти приїхали з зіваки. Пожарка. А люди ж, наверно, роблять, так, наверно, посмотрели сюди. Склады тут нет. Там дві пожарки стоять. Сейчас все, а раньше, когда ездили тут и патроны, и хуёвны, блядь,